Линьки. У меня точно такой же звук появился. Как будто, блин, думал рейка, а нифига не рейка. И вот сайлентблок еще. Блин, темно. О, давануло. Вот эта часть вылезла отсюда. Вот эти надо поменять. Эти еще нормальные. Тут все отлично. Ну, их обычно не давит. Они вечные. Надолго их хватает. Вот эти лучше поменять. Тормоза нормальные. Все, от линьки по-любому. Стойки, что, Фенекс, в принципе, что. Немножко помокрили, и все нормально. Ну, если что, потом Фенексы поменять на Каябу или Мандо. Эти, походу, опоры оригинал, ничего, нормально, еще только заржавели. По двигателю, ну, ремень нормальный. Эти все навесные тоже все нормальные. Все отлично тут. Здесь тоже все хорошо. Ну, и тогда они были нормальные. Ремень ГРМ тоже нормальный, но он качество так себе. Это этот Дангил дешевый. Не знаю, мне он особо не нравится. Ну и цепь. Цепь, конечно, такая. Ну, не криминал. Собака горячая. Так, фильтр тоже грязненький. Вот будет новый ремень ГРМ Континенталь. Словения. Помпа Дольц. Я ее всем ставлю. И на приоры, и, да, и на все прочее. Ну и все, вот такой вот ролики. Новое все будет. Колпачки маслосъемные тоже вот новые. Ну все. Так, что там еще? Ну и по ходовке еще придет линьки. И придет граната потом завтра уже. Так, силиконовая прокладка тоже в порядке. Это я ее мазал. Можно даже ничего не мазать было. Раз намазал, ладно, намажу. В принципе, так-то все нормально. Ничего не протекало. Странно, что она так отошла легко. В принципе, вот видно, что тут ничего не протекало. Подтеканий не было. Тут все в порядке. Ну, двигатель такой черноватый. Сейчас дальше будем разбирать, видно будет. Тут даже ролики от GMB еще. Нормальные ролики еще. Проблем-то их нет с ними. Все. Такое все в порядке еще. То есть, как бы, особо-то вложений тут. Ну, вот только единственное, эти сайлентблоки давануло. Вот. Все. Так-то все в порядке, короче. Что там с маслом, даже не знаю. Масла-то я тут не вижу. Он на самом минимуме, он опять поджирает. Все, минимум нету. Как-то так. Ну и все.